Приветствую зрителей нашего канала, меня зовут Махно Денис, я менеджер в компании «Домотехника» в салоне Митина. Мы с вами находимся в коттеджном поселке Никола-Пятницкая в Солнечногорском районе. В конце сентября прошлого года к нам обратился один из местных жителей с просьбой подобрать для него угловой камин в его строящийся дом, в гостиную. В ходе обсуждения, когда клиент пришел к нам в салон, он обратил внимание на один из выставочных экземпляров каминокомплектов, который его очень заинтересовал, и, обсудив очень выгодное предложение на выставочный именно экземпляр, в скором времени был заключен договор на установку этого камина. В кратчайшие сроки был организован выезд на замер. В течение 2 недель буквально были обсуждены все возможные аспекты будущего сотрудничества, заключен договор на установку камина, и уже в начале ноября камин был сдан в эксплуатацию и готов к использованию своим новым хозяином. Сейчас внутренние отделочные работы почти закончены, и мы приехали посмотреть, как же наш камин вписался в интерьер, узнать, доволен ли хозяин своим выбором. Обязательно разожжем камин и покажем вам, как же он выглядит в действии. Здравствуйте, да. Игорь Михайлович. Здравствуйте. Мы очень рады быть у вас в гостях. Да, приветствуем. Спасибо, что позволили воспользоваться вашим гостеприимством и показать нашим зрителям ваш камин. Заходите, покажу. Спасибо. Спасибо. Итак, друзья, вот и он, камин Канария, образец итальянского стиля, утонченное сочетание неповторимого рисунка природного камня травертина романо и плавных чистых линий облицовки, воплощенной дизайнерским талантом итальянских мастеров. В камине установлена топка стайл фабрики Идил Камин, хорошо знакомая зрителям нашего канала. Одна из модификаций этой модели установлена в салоне в Митино в качестве действующего образца. Напомню, что топка выполнена из термостойкой стали с футировкой внутренних стенок чугуном. Имеет 3 потока воздуха на горение, а также вместительный зольный ящик под мощным чугунным колосником внушительной толщины. Корпус топки уже в штатной комплектации имеет теплораспределительный кожух, позволяющий развести горячий воздух от камина до 5 помещений. В данном случае установлена топка с естественной конвекцией, но при необходимости разводки тепла от камина на большие расстояния можно приобрести модель с конвекционной турбиной. А главной отличительной особенностью этой топки, безусловно, является большое вертикальное обзорное стекло, позволяющее любоваться пламенем во всем его великолепии, в чем мы с вами сейчас и убедимся. Ну что ж, проверяем наличие тяги. При необходимости прогреваем дымоход. Для этого можно использовать газету или, например, фен. Используем верхний рожек, который является более правильным. Он позволяет разогреть камин плавно, исключая его повреждения от резкого перепада температур, а также существенно уменьшить образование дыма при розжиге. При устойчивой тяге в дымоходе можно закрыть дверцу сразу после розжига, предварительно установив регулятор подачи воздуха на максимум. В противном случае лучше оставить дверцу слегка приоткрытой на первые 10-15 минут горения. Когда в камине остаются только угли, практически без видимых языков пламени, осуществляем следующую загрузку дров.
Убираем нижнюю подачу воздуха. Топка переходит в штатный режим работы, сочетая красоту горения и высокую теплоотдачу. Итак, дорогие друзья, сегодня мы побывали в гостях у обладателя замечательного камина крупнейшей итальянской фабрики Edil Камин, убедились в красоте и качестве изготовления самого изделия, а также монтажа, выполненного квалифицированными сотрудниками монтажного отдела нашей компании «Домотехника». Игорь Михайлович, спасибо вам большое за гостеприимство, мы желаем вам удачи, всех благ и надеемся, что наш камин будет дарить вашему дому тепло и уют долгие десятилетия. Ребят, спасибо огромное. Камин мне очень и очень нравится, поэтому вам огромное спасибо. Буду пользоваться, вспоминать добрым словом. Спасибо большое. Благодарю за теплые слова. А с вами, дорогие друзья, мы не прощаемся и увидимся в наших новых видео.